погружаться, была возможность более глубоко и правильно погружаться. Да? Для этого вы укладываете руку на живот и просите его дышать животом. Ваша рука животом должна подниматься, опускаться. Мужчинам это делать легче, женщинам это сложнее, потому что у нас физиологически грудной тип дыхания. Да? После того, как пациент делает несколько таких движений, в принципе, можно считать, что он, в общем-то, готов. Каждый раз, когда будет выполняться какая-то манипуляция, вы, в общем-то, будете просить его делать аналогичное движение. Ну, сначала оцениваем брюшную полость. Да? На брюшной полости, может быть, какие-то шрамы, могут быть покраснения, высыпания и так далее. В данном случае ничего нет. Если возникают какие-то, если вы видите какие-то шрамы, то необходимо поинтересоваться об их природе. Допустим, если вы здесь 3 отверстия, то, скорее всего, происходило полицистектомия лапаротомическая. Да? То есть вы знаете, что у пациента нет желчного пузыря. Ну или если в подвздошной области в правой, наверное, это аппендэктомия проводилась, да, и так далее. Значит, после этого вы приступаете к поверхностной пальпации. Как я уже говорила, поверхностная пальпация, она не глубокая, она позволяет определить болезненные участки и имеет определенный порядок. Существует 2 варианта поверхностной пальпации. Первый вариант – это когда вы идете против часовой стрелки. Второй вариант – это когда вы идете в шахматном порядке. Снизу вверх. Да, значит, против часовой стрелки у нас 9 областей, вы помните, да? Вот каждую из этих областей вы должны пропальпировать, начиная с левой подвздошной области. Пропальпировали 1. Левый фланг 2. Левая подреберная область 3. Эпигастральная область 4. Правая подреберная 5. Правый фланг 6. И правая подвздошная 7. У вас осталось 2 неисследованные области, это околопупочная, надлобковая область. Пропальпировали везде, посмотрели на пациента, не возникает ли где болезненность. Нет, нигде болезненность. Нет? Значит, после этого, как вы, ну, мало того, вы помните, да, что помимо того, что вы слышите, говорите с пациентом, интересуетесь, болит, не болит, вы смотрите на его реакцию. Где-то он может там сделать вид, что у него болит. Иногда возникает редкая болезненность, он начинает сокращать мышцы живота. После того, как мы провели эту пальпацию, вы уже будете знать порядок глубокой пальпации. В данном случае он будет не нарушен, о его порядке я скажу чуть попозже. Теперь второй вариант поверхностной пальпации. Вы начинаете, допустим, с правой подвздошной, идете в левую. Правый фланг, левый фланг. Правая подреберная, левая подреберная. А затем сверху вниз спускаетесь по центру, по передней срединной линии. И тоже таким образом исследуйте все линии, которые имеются. Понятно? А там симметрии нет, да, как в легких? Ну, двойной симметрии? Нет, здесь не имеет значения, главное просто шахматный порядок. Значит, после проведения поверхностной пальпации вы можете приступать к проведению глубокой пальпации. Глубокая пальпация позволяет вам помимо болезненности органа определить его еще местонахождение, различные характеристики, форму, размер, поверхность гладкая, не гладкая, подвижность и так далее. Традиционно начинается определение сигмовидной кишки. Здесь имеются определенные правила. Существует 4 момента пальпации. Это нужно знать и помнить всегда. Первый момент – это установка рук, то есть положение руки в определенном месте, в определенной точке, под определенным углом. Второе – это образование кожной складки. Где бы рука ни была, вы будете натягивать кожную складку. После этого, для чего нужно, чтобы пациент дышал? Кожная складка образуется на вдохе пациента. После этого пациент выдыхает, и вы начинаете погружаться в брюшную полость. Либо за 1 раз, либо за несколько раз, в зависимости от того, какой орган вы исследуете. После погружения, это 3-й момент пальпации, будет скольжение, то есть соскальзывание соскового органа. Это 4-й момент пальпации. Еще раз повторю. Установка рук, образование кожной складки, погружение и скольжение. Вот 4 момента пальпации, которые используются при пальпации абсолютно любого органа. Желудочно-кишечного тракта. Это относится к глубокой? Это глубокая пальпация. Можете дверь, наверное, может быть, чуть-чуть приоткрыть, потому что, мне кажется, очень душно. Так, значит, начинаем с сигмовидной кишки. Первый момент, я сказала, это установка рук. В сигмовидной кишке рука устанавливается следующим образом. От ости подвздошной кости до пупка вы проводите мысленно линию. Эту линию делите на 3 части. И на границе наружней и средней трети устанавливаете руку. Рука всегда будет устанавливаться при пальпации параллельно органу. То есть вот находится примерно так сигмовидная кишка, и, соответственно, таким же образом у вас будет устанавливаться рука. Итак, первый момент пальпации, установку руки мы прошли. Дышим животом. В момент... дыши, спокойно дыши. Значит, в момент вдоха пациента вы натягиваете кожную складку. В момент выдоха будем погружаться. 1.
соскальзываем за скомового органа. Да, значит, есть органы, в которых нужно погружаться за несколько раз, есть органы, в которые достаточно за один раз. Где несколько или где один, я буду вам рассказывать. Значит, сигмовидная кишка, погружение происходит 2-3 раза где-то в год. Еще это зависит от конституции человека. Если человек перед вами тучный, да, хорошо выражена подкожно-жировая клетчатка, естественно, в этом случае можно и 5 раз погрузиться внутрь. Правила погружения какие? Когда пациент делает выдох, ваша рука погружается. Когда он делает вдох, он слегка вытягивает вашу руку. Ваша задача сопротивляться вдоху, оставлять руку в том положении, где она есть. Потому что иногда так рука будет ходить, и вы, в принципе, никак не будете погружаться. Значит, таким образом пальпируется сигмовидная кишка. Что в норме под пальцами вы должны ощутить? Она пальпируется в 70-100% случаев, то есть практически всегда. Под пальцами вы ощущаете валик эластичный, гладкий, достаточно подвижный. Если вдруг вы в данной области ощутите какую-то неровную бугристую поверхность, да, здесь есть два варианта. Что это может быть? Первое, это может быть, так как сигмовидная кишка, это дистальный отдел толстой кишки, да, после которого идет прямая кишка, и там скапливаются каловые массы, то необходимо у пациента поинтересоваться, как давно он совершал акт дефекации. Если это было давно, там 2-3 дня он страдает запорами, то вот эта бугристая поверхность, это может говорить о наличии каловых масс. Тогда пациенту либо делается клизма, либо, если у него возникает желание совершать акт дефекации, после этого повторно пальпируется кишка. Если все становится гладким, значит, что это связано с этим. Если пациент вам рассказывает о том, что, в общем-то, акт дефекации у него достаточно частый, там, может быть, в больших количествах, совершенно там, пару часов назад был последний, а вы все равно пальпируете бугристую поверхность, это уже более серьезный признак. Это может говорить об опухолевых процессах, например, в этой области. Один из вариантов. То есть здесь уже надо более детально исследовать. Итак, это была сигмовидная кишка. После того, как мы исследовали сигмовидную кишку, нам нужно исследовать нисходящий отдел, потому что два этих отдела связаны друг с другом по расположению руки. Значит, мы нашли здесь сигму, помните, наружная треть линии, да, проведенная от ости подвздошной кости до пупка. Вот она находится здесь. Поднимаемся на 3-5 сантиметров вверх, вот сюда. Значит, по наружным краям прямых мышц живота устанавливаем руку. Нисходящий отдел будет располагаться вертикально, соответственно, рука у вас будет тоже располагаться вертикально. Значит, так как этот отдел кишки находится несколько глубже, то есть до него достаточно трудно достать, здесь используется бимануальная пальпация. Что это значит? Вам необходима для помощи вторая рука. Вторая рука каким образом осуществляет помощь? Можно либо с этой стороны подложить руку слегка под поясницу, вот, прижать, грубо говоря. Но правильнее это делать с этой, чуть-чуть приподними. Вот таким вот образом, все, ложись, не бойся, не раздавишь. Таким вот образом подкладывается рука, то есть рука просто, ладонь подкладывается, прижимается плотно к пояснице. Руку вы установили на 3-5 сантиметров выше найденной сигмовидной кишки. Образовали на вдохе кожную складку, на выдохе начали погружаться постепенно. И соскользнули таким образом. Понятно? Значит, это называется бимануальная пальпация. Вторая рука вам помогает. Итак, сигмовидную нисходящий отдел мы уже с вами исследовали. Следующие по последовательности идут слепая кишка и восходящий отдел. Определение, то есть сама техника пальпации там аналогично левой стороне. То есть вы для определения слепой кишки проводите линию между остью подвздошной кости и пупком. Делите ее на 3 части. И на границе наружной и средней трети устанавливаете руку. Здесь особенность в том, что там у вас складка была на себя, а здесь складка будет образовываться от себя. Но суть ее заключается в том, что складка образуется к пупку. Здесь относительно пупка идет классификация. Итак, образуем кожную складку на вдохе. На выдохе погружаемся. Медленно соскальзываем с органа. Ну, здесь еще мышцы достаточно хорошо выражены, поэтому сложновато пальпировать. Но, допустим, слепая кишка здесь хорошо пальпируется. Значит, второе, после слепой кишки определяем восходящий отдел. Для этого опять бимануальная пальпация. Подкладываем руку под поясницу. На 3-5 сантиметров от найденной слепой кишки поднимаемся. Руку установили параллельно прямым мышцам живота и параллельным этому отделу кишки. Образовали на вдохе кожную складку в сторону пупка, погружаемся и соскальзываем с органом. Да, везде, в принципе, весь кишечник представляет собой валик, гладкая поверхность, умеренно подвижный, да, пальпируется.
Если где-то бугристая поверхность, вот в этих отделах, здесь уже сложно сказать о том, что это каловая масса или что-то такое. Это может быть либо спазм какой-то, это либо может быть опухолевые процессы, или любое другое новообразование в кишке, может быть доброкачественное. Да? То есть здесь нужно более детально обследовать. Если у пациента метеоризм, живот будет вздут. То есть достигнуть вам вот так вот кишки будет достаточно сложно. Поэтому пациенту обычно в этом случае, если это практически невозможно, да, и ему это плюс еще будет доставлять болезненные ощущения. Поэтому, если это невозможно, пациенту на 2-3 дня назначаются препараты, которые сорбируют газ, и после этого снова проводится исследование. Итак, мы с вами уже 4 отдела нашли. Сигмовидная, слепая, восходящий, нисходящий отдел. Да? После этого что необходимо сделать? После этих сегментов определяется большая кривизна желудка, потому что от нее будут зависеть другие еще отделы кишечника. Значит, большая кривизна желудка у пациентов, у мужчин, располагается примерно на 4 см выше пупка. У женщин она располагается ниже, на 1-2 см выше пупка. То есть иногда на уровне пупка, если это астеничная женщина. Вот, значит, если для того, чтобы найти вам большую кривизну желудка, вам необходимо поступить следующим образом. На 3-4 см ниже мечевидного отростка опустить руку на переднюю срединную линию. Образовать кожаную складку в сторону мечевидного отростка на вдохе. И на выдохе соскользнуть. Если вы не пальпируете в этой области, вы спускаетесь на 1 см и повторяете манипуляцию. Здесь проводится только за одно погружение. Все правильно, потому что желудок очень близко располагается с передней поверхностью брюшной стенки. Понятно? То есть еще раз повторяю, на 4 см опустились ниже мечевидного отростка, образовали кожную складку к мечевидному отростку и за одно погружение на выдохе соскользнули. Вы должны чувствовать такой валик, как бы скатываться с него своей рукой. Есть второй способ определения большой кривизны желудка. У кого фонендоскоп с собой? Значит, называется метод аускультативной африкции. Что он под собой подразумевает? Вы устанавливаете фонендоскоп в мечевидный отросток. Естественно, надеваете фонендоскоп и легкими царапающими движениями идете вниз. Вы будете слышать сначала такой выраженный шорох, и как только этот шорох либо резко ослабляется, либо исчезает, это говорит о границе большой кривизны желудка. Пальпаторный метод и метод аускультативной африкции, они совпадают по расположению. Сейчас я расскажу все, потом попробуйте. Обычно это любимая манипуляция у студентов. Значит, кожу, да? Да, просто легкими царапающими движениями так вот проводите, и после этого... Че, Арман, кайфуешь? Значит, итак, большая кривизна желудка, еще раз повторяю, у мужчин располагается примерно на 3-4 см выше пупка. Для чего нам нужна была большая кривизна желудка? От расположения большой кривизны желудка зависит расположение поперечной ободочной кишки. Вот вы нашли большую кривизну желудка, спустились на 3 см ниже найденной границы по поперечным наружным краям прямых мышц живота. Установили руки, вот 2 руки одновременно. Это пальпация, то у нас была бимануальная, это будет билатеральная, с обеих сторон одновременно. И опять-таки у пациента на вдохе образовали кожную складку, на выдохе начали погружаться. И за несколько погружений спустились вниз и прощупали тоже поперечная ободочная кишка в виде валика, но она пальпируется значительно резко, примерно реже, примерно там в 40-50% случаев. То есть не у всех, а практически у половины пациентов. Понятно? Значит, и последнее, что мы не пропальпировали с вами, это терминальный отрезок, терминальный отдел слепой кишки. Значит, каким образом производится это? Это по сути аппендикс, да, можно пропальпировать в этой области. Значит, 2 ости подвздошных костей. Соединяете друг с другом мысленно. Делите это расстояние на 3 части. С правой стороны на границе между наружной и средней третью устанавливаете руку. Но руку устанавливаете не по этой линии, не перпендикулярно ей, а примерно под углом 45 градусов. Вот таким вот образом. На вдохе образуете кожную складку. Погружаетесь. И соскальзываете с исходного органа. Это терминальный отрезок кишки. Понятно? В принципе, по пальпаторным данным, сегодняшняя тема у нас этим ограничивается. То есть сегодня мы пальпируем с вами только кишечник и только желудок. Все остальное это будет следующее занятие. Печень, поджелудочная и так далее. Поэтому предлагаю попробовать. Можно начать, ну как бы, для того, чтобы было
понятно, ну вот насколько можно аускультативными и пальпаторными методами это исследовать, начать с аускультативной аффекции. Пожалуйста. Если кому-то что-то непонятно, я расскажу. А если при поверхностной какие-то болевые ощущения? Если при поверхностной пальпации возникают болевые ощущения в той или иной области, то эта область будет пальпироваться самой последней. Как я уже говорила, потому что это может вызвать рефлекторное сокращение мышцы. Да? Если эта болезненность настолько выраженная, что пальпировать ее достаточно сложно, то это говорит, скорее всего, о хирургической патологии, и здесь уже требуется инструментальное обследование. Ну давай, Слава. Против часовой стрелки, начиная с 7. Значит, правило. Первый момент это установка установленного. По наружному слою прямых мышц живота.